На этой вилле есть вертолетная площадка, потому что добраться туда можно только по воздуху. Где же она находится? Внутри два полноценных этажа. Бассейн, сад с террасами, винный погреб, переговорные залы, гостевые апартаменты. Общая площадь виллы около 3700 квадратных метров. Но интересно в ней не это. Владелец – миллиардер, который сбежал в Великобританию после обвинений в хищении и халатности на родине. Угадайте, как его зовут? Нет, он не покупал футбольный клуб Челси. Это другой миллиардер из другой страны. Так что же такого интересного в его вилле? То, что она построена на крыше небоскреба.